Вы храпите? Есть решение. Многие сталкивались с храпением партнера или хотите помочь кому-то из родственников или друзей. К тому же храпящий всю ночь партнер не самый подходящий вариант, чтобы выспаться и набраться сил для предстоящего дня. Можно, конечно же, воспользоваться берюшами, но это не решит проблему храпа. Зато устройство Noro, которое сегодня представлено в нашем видео, обещает превратить храпуна в мирного сопящего человека. Этот аппарат состоит из гладкого галькообразного беспроводного микрофона, который располагается на прикроватной тумбочке. Также есть мини-насос с трубками, который размещается под кроватью, и плоский прямоугольный мешок, который следует положить под подушку. Когда микрофон улавливает звук храпа, он активирует насос, который, в свою очередь, аккуратно надувает мешочек, который находится у вас под подушкой. Это позволяет изменить положение головы спящего. Также авторы изобретения заверяют, что Noro со временем укрепит верхние мышцы горла, что позволит избавиться от храпа. Специальное приложение для устройств на iOS будет отображать, как шумно спал пользователь на протяжении ночи, а с течением времени покажет динамику. Разработчики обещают в ближайшее время выпустить приложение и для Android устройств. Сейчас система Noro является проектом на Kickstarter, ссылочку на который вы сможете, как обычно, найти в описании под этим видео. По предзаказу ее можно приобрести за $200. Розничная цена устройства составит $300. А с вами было Цифра ТВ. Благодарю за то, что смотрите наши видео. Оставайтесь с нами, подписываясь на новинки нашего канала. Успехов вам! Know you've been bad. Don't tell me different. Know it's a lie.